Я бы хотела жить в маленькой белой башне, лучше на самой верхушке Седого мыса, так далеко от всего вашего, чтобы не встретиться даже в случайных мыслях, и чтобы кружили орлы, и чтобы толпились тучи, толстые, разодетые, как оперные сопрано. И я бы садилась у форточки на деревянный стульчик и провожала бы их на гастроли в другие страны. И чтобы зима и осень, весна и лето с трудом добирались ко мне по камням и грязи. И чтобы ни телефона, ни интернета, ни нашей печальной связи.